Тренер должен быть в первую очередь психологом. Когда приходят люди посмотреть на волейбол, они должны увидеть всю его красоту. У меня до сих пор хранятся записки от девочек. Мне очень нравится готовить, если вы знаете, есть такое блюдо «Долма». У меня есть один простой принцип. На работе все должны отдаваться на 100%. Сегодня мы разговариваем с одним из самых заслуженных тренеров Украины Гарише Бойовичем Язаровым. Здравствуйте. Добрый день. Гарри Шабович, расскажите нам, будь ласка, трохи про себя, как начался ваш путь в волейболе? Ну, мой путь в волейболе он начался в городе Баку, там, где я родился, и первые шаги в волейболе, и у нас школа была волейбольная. Наш учитель физкультуры был одним из тренеров сборной республики, сборной Азербайджана, и волейбол был видом спорта номер один в школе. И многие ребята, ну, самоучками мы играли за школу, и он, заприметив меня, отправил к моему первому тренеру Алиеву Саибаскеровичу в общество «Урожай». Вот. Сказал, если хочешь заниматься волейболом, иди туда, скажешь, что вот ну, от меня начать. И так начались мои первые шаги в волейболе. Через год я уже попал в сборную республики, и мы стали готовиться к спорта школьников. Ну, вот так вот начался мой путь в волейболе. Потом была команда мастеров с Кабаку. Были э, медали Перевенство Вооруженных сил СССР. Вот. И, к сожалению, из-за травмы Ахила пришлось очень рано закончить с волейболом, с профессиональным. И в 1986 году уже началась моя ну, так, так сказать, тренерская карьера в качестве набивальщика. И с 1987 -го года уже стал одним из тренеров в тренерском штабе БЗБК Баку. Это была команда, которая участвовала в чемпионате СССР. В 1987 году мы э, отыграли в первой лиге чемпионат СССР и вернулись в высшую лигу после годичного перерыва. И буквально через два года в 90-м году команда стала бронзовым призером чемпионата СССР. Это был очень такой самобытный коллектив, э, очень яркий. Вот. с молодым тренерским коллективом, то есть я прошел школу чемпионата СССР, это была очень большая школа для меня, вот. а в 92 году пригласили в Луганск. Как бы вы характеризовали себя как тренера? Ну, мне тяжело давать оценку себе, у меня были разные этапы становления в моей тренерской карьере, я бы их так разделил условно, это период, который был в Баку, вот, это начало тренерской деятельности, когда я начинал только познавать азы, вот, потом это период в Луганске, уже будучи главным тренером, я себя впервые попробовал, если можно так сказать, и потом был у меня период э, в Италии, где полностью поменялось мое мировоззрение. Но вы мягкий тренер, жесткий тренер. Який вы тренер? Ну, я бы не сказал, что мягкий. Достаточно жесткий, но жесткий в каком плане. Э, у меня есть один простой принцип. На работе все должны отдаваться, все должны выкладываться на 100%. После работы я совершенно другой человек, вне зала. Я могу быть и другом, и братом, и кем угодно. Но в зале я сторонник строгой дисциплины. Ну, я думаю, что это нормальное явление. Любой руководитель хочет, чтобы ну, в работе все отдавались на 100%. А взагали, какими якостями должен быть тренер, чтобы достигать результатов? Я думаю, что особенно... Я затрону женский волейбол. Почему? Потому что вся моя тренерская деятельность связана именно с женским волейболом. Но тренер должен быть в первую очередь психологом. Он должен тонко разбираться в людях, он должен очень тонко чувствовать их. То есть это очень большая составляющая, особенно в женском волейболе. Ну и это должен быть человек, который постоянно ищет пути развития себя в первую очередь, потому что вы знаете, что ну, ничего не стоит на месте, в том числе и волейбол. А что вас надыхает? Вы досить титулованный фахиваете, что надыхает вас на результат? Ну, вы знаете как, я считаю, у меня есть еще один принцип в жизни. Тренер должен все время ставить перед собой цели, он должен все время пытаться чего-то достичь. Я не могу сказать, да, ну, меня считают титулованным, я себя таковым в полной мере не считаю. Я считаю, что я не достиг еще многого. Да? то есть не все вершины покорены. Гриша а могли бы вы на простом примере пояснить, чем отличается волейбол, скажем, 2001 года от нынешнего? Ну, я бы сказал, бы, он стал более атлетичным, более скоростным. Ну и плюс мы не должны забывать, что все равно новые технологии, они играют свою роль. Я еще помню в конце 90-х годов, когда только появилась программа «Дата воли», это была достаточно простая программа, это была ну, обычная статистическая программа. И на моих глазах, будучи в Италии, мой помощник, он один из тех, кто писал эту программу, и я видел, как он потихонечку, потихонечку ее совершенствовал. Начали появляться схемы, направления, а так схематическое. То есть сегодня волейбол, можно сказать, это целая индустрия. Сегодня в тренерском штабе работает несколько, ну, в ведущих клубах, в ведущих сборных работает по несколько статистов, разбирают все по косточкам, то, чего не было еще в начале 2000-х. Оно только зарождалось тогда. И я думаю, что плюс вот эти вот, э, технические инновации, плюс ростовые данные игроков, если в 2000 году увидеть в женском волейболе игрока там, с ростом 2 метра, это было в диковинку, то сегодня ну, таких игроков уже достаточно большое количество. Если не выпадково задав про 2001 год, Тодея же ночь сбирна под вашим кревеницком, ввешла в лучший квартет Европы. Поделитесь с погодой, вы, пожалуйста. Это был чемпионат Европы. Команда сборной после 1997 -го года не могла никак пробиться на попасть в финальную часть чемпионата Европы. И это было мое, так сказать, второе пришествие в сборную после Олимпийских игр 1996 -го года. И... Я вернул всех тех игроков, многих из них, кто, ну, кто участвовал еще в Олимпийских играх, которых списали со счетов. Я просто считал, что их очень рано списали, что это люди, которые ну, еще могут дать результат, могут принести пользу нашей сборной. И мы тогда объединились с такой идеей, что мы просто должны доказать что 96 год это была не случайность, что это действительно игроки, которые могут на равных бороться с ведущими сборными европейскими. Вот так оно и получилось. Мы из группы со сборной Италии вдвоем вышли. В нашей группе это была сборная Италии и сборная Украины. С другой группы вышли сборная России и Болгарии хозяин чемпионата Европы. И чудом сборная России тогда обыграла Италию 3-2 в достаточно драматичном матче. А мы с болгарами играли за бронзовые медали. И, к сожалению, тоже очень плотная игра, достаточно такая. Но до сих пор эта игра у меня перед глазами, потому что были шансы завоевать вторую медаль для сборной Украины. Первая была в 1993 году бронзовая, и был реальный шанс. Ну, к сожалению, родные стены оказались ну, неплохим помощником для сборной Болгарии. Мы проиграли тот матч 1-3, но все равно я считаю, что это был достаточно большой успех для нашего волейбола и для нашей сборной. Давайте повернемся в 1996-й, до Олимпиады в Атланте. Это был первый и единственный раз, когда наша сборная играла на Олимпиаде. Расскажите про это, пожалуйста. Ну, чуть раньше, в конце 1995 -го года, по представлению нашей федерации, Министерство молоди и спорта назначило меня главным тренером сборной. Вот. И команда по своему рейтингу была допущена в, в третий раунд, последний раунд отбора. На Олимпийские игры. Там было собрано 8 сильнейших команд. Был э, турнир по круговой системе. Мы играли 4 дня подряд, с одним выходным и, и еще три игры. И вот за 8 дней было проведено 7 игр. Достаточно сложный турнир, тяжелый. Сейчас уже так не играют сейчас э, турниры такого уровня играю с двумя с тремя выходными но многие я скажу откровенно многие не верили что мы имеем шанс отобраться на олимпийские игры но у меня до сих пор хранятся записки от девочек я тогда просто на сборах сказал девочки ну прежде чем э, начинать подготовку я должен понимать какие у вас цели и все как один мне написали, что есть шанс впервые попасть на Олимпийские игры, мы его должны постараться использовать, мы горим желанием, у нас есть такая цель, все. И я, когда это ну, прочитал эти записки, я понял, что команда настроена, команда готова. Единственное, что я тогда сказал, что девочки, мы попадем, можем попасть на Олимпиаду. Шансы у нас 50 на 50, это достаточно высокие шансы, вот. но для этого мы должны пахать. Сбор самый основной мы провели в Алуште, действительно была пахота, многие девчонки до сих пор вспоминают те сборы. Вот. Была проведена серьезная подготовка к этому турниру и команда отыграла этот турнир ну, буквально на одном дыхании. И первый же матч был выигран нами со счетом 3-0, достаточно уверенно. И это показало, что команда на ходу. В третий день я считаю, что он был переломным на том турнире. Мы встречались со сборной Голландии, это действующий чемпион Европы на тот момент. Пятой партии там ну, был самый настоящий триллер. Мы выиграли пятую партию со счетом 21-19. И вот эта игра, она, в принципе, тогда предопределила очень много. Девчонки действительно поверили в себя, поверили в то, что мы реально, ну, обыграв чемпиона Европы в такой игре, знаете, как оно еще прибавило дополнительных сил. И дальше просто все пошло уже. Были победы по 3-0 над сборными Италии, Болгарии, Румынии. Мы уже досрочно попали в тройку. Вместе со сборными Японии и Голландии попали в тройку. Те, кто отобрался на Олимпийские игры. Это ну, одна из таких вот ну, запоминающихся, таких, я бы сказал, знаковых, что ли побед в моей карьере, потому что мне на, тот, на то время я был достаточно еще молодым тренером, мне было всего 34 года, и будучи главным тренером, отобраться на Олимпийские игры для меня это было просто. Вы своего часу раз с искрой брали недоразовые европейские медали. Как вы гадаете, от вектор сегодняшнего развития волейбола повернет нас на европейские пьедесталы? Я думаю, что мы сегодня начали проект с молодежными сборными. Этот проект он должен принести свои плоды по-любому, потому что сегодня многие ведущие сборные, европейские, ну и не только европейские, мировые, давно уже идут по этому пути. К сожалению, мы провалили очень много времени и это видно по результатам молодежных сборных если раньше э, мы занимали ведущие позиции в молодежных э, чемпионатах европы мы были и серебряными призерами это, руки, вы, это 2002 год э, молодежная сборная у 18 на то время это игроки 84 85 года рождения на тот момент были серебряными призерами молодежного чемпионата Европы. Потом у нас возраст 88-89 года рождения были чемпионами Европы в младшей возрастной категории и бронзовыми призерами уже в молодежной категории. То есть мы были постоянными участниками этих соревнований, даже если ну, были возраста, где не было медалей, но мы были участниками финальных частей чемпионата Европы. К сожалению, потом наступил период, когда наша молодежь перестала отбираться. И это все начало сказываться. Сказываться на национальной сборной. Перестала отбираться национальная сборная. Знаете, такой получился провал. В начале 2000-х э, Украина по своему потенциалу вот, была одной из лучших сборных в Европе. Я тогда об этом говорил. И сохраним мы всех тех людей на тот период. Э, мы держались бы еще долго в элите европейской. Сейчас мы, я считаю, что на правильном пути. Сейчас у нас в национальной сборной, вы видели, идет омоложение. Команда сегодня прометей стал базовым клубом сборной. Они централизованы под руководством главного тренера сборной круглогодично ну, находится под присмотром, идет подготовка, развитие этих игроков. Молодежные сборные У 15-У17 сегодня у нас вот, целый сезон проводят совместно. Я думаю, что это должно дать свои плоды. Но это проект не одного года. Я думаю, что нужно время, нужно обязательно несколько лет, чтобы. Ну, прошло развитие. Тортачи, самый до вас. Какие игры запоминалось вам больше всего? В 96 году перед Олимпийским отбором и Олимпийскими играми, будучи тренером Луганской Искры, мы э, второй раз в своей истории, тогда второй раз подряд, отобрались в финальную четверку Кубка Чемпионов Европейских стран. И этот финал проходил э, в Вене и команда, ну, у меня до сих пор эти игры перед глазами, была готова на тот момент выиграть этот трофей. Вот. И полуфинальная игра против итальянского клуба из города Матера. Постоянно думаю о той игре, что же произошло, что, что, что же было не так, что бы я сейчас поменял. Ну, физически команда была готова. Была готова на 100%. А вот психологически где-то мы, вот я как тренер, может быть, не доработал. Мы проиграли игру клубу, который стал потом обладателем Кубка Европейских Чемпионов. И буквально а Луганская Искра была базовым клубом сборной. И эта же команда в полном составе, ну, будучи, да, там, условно, там, Луганская «Искра» уже в составе национальной сборной обыгрывает сборную Италии со счетом 3-0. И тогда тренер этого клуба из Матеры, ну, после Олимпийских игр мы встретились в Италии, он мне говорит, я сам говорит, до сих пор не пойму, как мы у вас выиграли, говорит, а после вы просто убрали сборную без всяких проблем, теми же людьми. Вот это вот из таких... Ну, как сказать, горьких, можно будет сказать, игр. А из ярких игр это игра, то, что я рассказывал против сборной Голландии, которая стала для меня, вот, ну, в моем понимании, ключевой для попадания на Олимпийские игры. А -а -а. Игра против сборной Германии на чемпионате Европы 2001 года в последний игровой день э -э решалась, попадаем мы в полуфинал чемпионата Европы или нет. И нам предстояло игра со сборной германии и нам нужна была победа с любым счетом в этой игре и тогда мы однозначно уже независимо от всех остальных результатов отбирались ну, попадали в полуфинал чемпионата европы и команда об этом знала Вы представляете состояние команды когда она понимает что вот мы можем выйти и бороться за медали но для этого нам надо выиграть не самую последнюю сборную в европе сборную германии. И команда вышла, мы отыграли эту игру на одном дыхании. Мы их обыграли со счетом 3-0. Но такие игры редко случаются в карьере тренера. Ну, я бы ее назвал так, идеальной. Еще бы я сказал, отметил бы одну из таких вот, ну, для меня очень ярких кажется, историй в моей карьере тренерской. Будучи тренером молодежной команды в итальянском городе Равенно в клубе Олимпия Теодора», мы выиграли чемпионат Италии в своей категории. А чемпионат Италии в молодежной категории он начинается на очень-очень на ранней стадии. Он начинается с первенства района, определяется восьмерка команд финалистов, которые собираются в одном городе и разыгрывает ну, чемпионские медали. И там у меня произошла одна игра такая знаковая. Мы э, в четвертьфинале первый же игровой день в четвертьфинале проигрывали 0-2 и проигрывали 19-8 в третьей партии казалось бы все ну уже все вот мы проигрываем и вылетаем то есть наше место восьмое и э, команда перевернула эту игру мы выиграли эту игру мы выцарапали буквально там на зубах эту третью партию, 32-30, вот, и в четвертой партии уже была борьба, ну, напряженная, но уже менее, нежели в третьей, а в пятой мы уже просто вот, ну, соперника вынесли с площадки, и когда я вот проанализировал эту игру, вот у меня появилось такое чувство, я своему помощнику сказал тогда, я говорю, ну, вот у меня ощущение, что мы ну, дойдем до финала. Потому что ну, выиграть такую игру в четвертьфинале. Ну, то, и оно так и получилось. И мы тогда стали чемпионами. Ну, для меня по эмоциям это было вот, ну, сопоставимо с попаданием на Олимпийских игр. Потому что это был такой праздник. Как вы взагалі почуваетесь после таких эмоциональных игр? Я пытаюсь как-то отключиться от волейбола пытаюсь э -э полностью, ну сосредоточиться на чем-то другом, на чем-то другом, выехать куда-то на природу, позвать друзей, приготовить что-то. Просто у меня есть такое еще хобби, я люблю готовить, люблю готовить и вкусно накормить, не самому кушать, вот ну, а накормить вот друзей, там гостей, при, которые приходят, поэтому вот где-то в эту, схит, в эту схит, властно, я Да, да, ну, я, да. я, думаю, что да. На Востоке многие мужчины готовят, поэтому, ну, такое у меня это хобби. И где-то вот в этой области я нахожу всегда себе вот ну, какую-то такую вот нишу для отдыха от волейбола. Какая фирма у Ну, их у меня много. Я. Ну самое такое. Ну самое такое. Я мне очень нравится готовить. Если вы знаете, есть такое блюдо долма. Но ну, она а долма делается как с виноградными листьями, и есть долма, которая делается, ну как ассорти, это овощная. Вот это вот две блюда, два блюда, которые вот мне очень нравится готовить. Расскажите про себя в якости гравчая. На какие позиции вы играли? Чего достигли до травмы? Ну играл я на позиции доигровщика, вот. Самые большие достижения, ну, в, в, молодежном возрасте я был участником спартакиады школьников в СССР. Были такие соревнования, которые проводились раз в два года. Был участником тоже такое вот, ну, в молодежном возрасте. Мы за долгие годы сборная Азербайджана не могла пробиться в финальную часть чемпионата СССР в возрасте У-18. И вот, ну, нашему возрасту, вот, и, и, игроки 62-63 -го, -го года рождения. Нам удалось тогда отобраться в финальную восьмерку, и финальная часть проходила здесь, в Украине, в Полтаве. Вот. Мы заняли тогда для нас почетное пятое место. Вот. А в команде мастеров э, с Кабаку мы играли в первой лиге чемпионата Советского Союза. И самое, ну, одно из знаковых для нас соревнований это были соревнования чемпионата вооруженных сил СССР. Это так называемый малый чемпионат СССР его называли многие. За свою карьеру вы успели попротиваться и судьею. Расскажите про свои доцветы. Ну, судейством я начал заниматься, как вы понимаете, еще до тренерской карьеры. Дело в том, что параллельно ну, играя... Волейбол, чтобы быть с допущенным государственным экзаменом в Институте физкультуры, нам надо было обязательно иметь судейскую категорию первую. Ну, были такие нормативы. И мы ну, параллельно занимались этим. И один из наших, ну, мой земляк, бакинец, один из ведущих судей мировых, Рамис Самедов, меня заприметил, говорит, ты не хочешь заняться судейством, серьезно? Я буду твоим куратором, я возьму над тобой шефство, давай, ну, нам надо растить молодые кадры. Вот. Ну, и я говорю, ну, я подумаю. И тут, когда у меня вот начались проблемы с, со здоровьем, с травмой, то ну, я ему позвонил, говорю, Рамис Алиевич, я готов. Ваше предложение в силе? Он говорит, да. Ну и я начал заниматься уже вот, ну, более серьезно судейством. И буквально за полтора года я выполнил республиканскую категорию. Ну, она как-то помогает в, тренерской, в тренерской ну, работе? И, ну, я думаю, что да, особенно в, в игровые моменты. Ну да, бачим, вы встречаетесь. чему вы Судьи не, вы не, ну знаете, им. как э, если вы посмотрите, ну, многие игры такие вот, да, там, то многие тренера этим пользуются, они не ругаются, это просто идет ну, игра, да, ну как спектакль. Поэтому где-то тренера иногда пытаются судью вывести из равновесия, там какими-то. очень играется спектакль? Я думаю, что да. Я думаю, что да, это шоу, это спектакль, и э, ну, оценка, знаете, как когда вот идете в театр, да, то вы должны получить удовольствие от этого. Правильно? И точно так же и у нас, когда приходят люди посмотреть на волейбол, они должны увидеть всю его красоту и длительные розыгрыши, и неимоверные мечи, которые достаются в защите. Мечи забитые, эффектно. Ну, то есть это все должно присутствовать. Это все, что приносит удовольствие людям. А раз это приносит, значит, это зрелище, значит, это, это своего рода спектакль, это спортивный. Я вам очень вдячный за эту разговор. Успехи вам. Дуже благодарю. Спасибо.